Ну что, я вас всех поздравляю с открытием 11 каталога, с открытием новых званий, да, с успешным закрытием прошлого каталога. У нас было много, необычайно много новых уровней. Я очень рада за вас, за мою команду, потому что я вместе с вами открыла новый уровень тоже. Очень люблю вас и горжусь. Давайте тогда начнем с поздравлялок. Кто у нас первый раз открыл новые уровни? Это да, Лора Бойко. Мы очень долго ждали, потому что не совсем получалось работать с Лорой. Да, 3% открыли, сделали. Лена Гусева тоже недавно к нам пришла. У Юли Клебниковой в группе 3%. Барсукова Зоя 3%. Волкова Екатерина 3%. Анастасия Зеленкова 6%. Светлана Максимова 6%. Наталья Егармина 6%. Девочки тоже большие молодцы. Быстро растете. Недавно только пришли. И сразу уже пошли первые уровни. Золотого Маша 9%. Поздравляю тебя. Третий каталог в проекте, девочка, да? И за три каталога 9%. Отличные результаты. Думаю, так по званию в каталоге будем идти. К тому же Маша у нас теперь VIP консультант У нее ЛО 100 от больше 100. Или 100 там у тебя. Ну, в общем, 100 баллов личного объема сделано Машей. Оля Бирюкова 9%. У тебя тоже VIP есть. А кто у тебя VIP? Ну, может, не позд... или не поздравили. Я не, не... Гуси Валена тоже я. О, три процента, еще и личным объемом три процента. Да, вообще замечательно. Сразу же с корабля на бал. Еще и скидку объемную получила. Ксюша Ледюкова девять процентов. Марьяна Байса 9%, Юлечка Хлебникова 12%, ты теперь туп -лидер, я тебя поздравляю еще раз, То есть большие молодцы. И Каролину Денисюк я поздравляю с званием вице-директор, 15%, уже Каролина может оформлять ЧП, получать деньги на карточку, но пока решили до 19% да, с Каролиной посидеть. Ну посмотрим, может уже будем оформляться потихонечку. Все очень круто, я вообще очень горжусь. Мне действительно очень приятно, что когда там только приходили, вот, да, и Каролина Денисюк, я сама была только на 12%, да, еще сама такая была неустойчивая, с какой-то стороны. И сейчас мне вдвойне приятнее видеть, как растут мои лидеры. Не только что яросты, но и те, кто приходили совсем-совсем новички, все равно идут новые уровни, несмотря на то, что лето. Действительно, летом немножко тяжелее работать, но все равно идет, идет, идет рост. Что касается у нас нового каталога. Новый каталог, вы видели, уже большая распродажа. В принципе, по предложениям очень классный. Но в то же время новый каталог не из легких, потому что это каталог перед сентябрем, да, вот 11-12 каталог, компания нам по максимуму будет помогать всякими скидками, акциями, распродажами и прочим, потому что вот эти два периода, это одни из непростых не периодов, потому что все будут откладывать деньги на школы, сами прекрасно понимаете, и все уже успели съездить в отпуска потратить денежку, и не у всех могут быть деньги на оформление заказов, как у ваших лидеров, да, как у ваших клиентов, может, кто-то продает по каталогу. Поэтому одиннадцатый каталог не самый простой, но если зайти и работать с ним нормально, да, выполнять все задания, выполнять рекрутинг личный, личный объем держать на уровне, то не только вы продержитесь на уровне, но и подниметесь. В принципе, здесь сложного нет, просто не лениться и продолжать работать. Также вы знаете, что у нас большое количество красненьких в этот каталог, потому что поменялись условия компании, что через три каталога человек идет на терминацию. Может, уже смотрели по личному кабинету большое количество людей, которых нужно оповестить о том, что они удалятся с системы. Повещайте их, пожалуйста, по максимуму правильно. То есть не просто то, что не, там, Маня, Вася, у тебя там третий каталог, вот ты сейчас удалится система, если ты не сделаешь заказ. Объясните человеку, почему это необходимо сделать, чтобы удержаться в структуре. Да? Расскажите о тех людях, которые находятся под ним. Это будет даже 2-3 человека ну, ну, за три каталога. Ну, вдруг там, да, может, у вас и такие веточки бывают, я не знаю. Но в основном это как минимум 50 человек за три каталога находятся. Зависаю, ну ничего, главное, чтобы вы меня слышали. Поэтому обязательно оповещайте людей о том, что под ними есть структура. И если они заказ не сделают, они структуру свою потеряют. Даже если человек не хочет сейчас работать, пусть он сделает это на всякий случай, чтобы вдруг в случае чего он захотел работать заново. Спасибо за терпение. Теперь, да, о медленном запуске. Вот таких новичков. Учитывая то, что они шесть каталогов уже не будут у вас сидеть, ждать маны небесной, их нужно запустить в течение трех каталогов, иначе они терминируются. Поэтому максимально, если они на данный момент не готовы сотрудничать, максимально строим под ними структуру и уточняем, есть ли у них желание стартовать, допустим, в сентябре, в сентябре, в октябре. Если да, тогда выводим на заказ, чтобы они остались в системе. И потом уже стартанули с осени. С осени, поверьте мне, будут приходить очень многие эти люди, которые спали у вас в летний период. Я Это уже проверено на практике. Я а, теперь я хочу как раз вот затронуть тему личного объема 50 баллов, которую, кстати, редко затрагивали и насчет того, что у нас распродажные каталоги. То есть вы должны знать, что за распродажные товары, которые идут по суперценам, супер скидкам, за одежду, за аксессуары, балл идут дороже в два раза. Если обычный балл у нас 75 рублей, один балл, то за такие товары будут 150 рублей один балл стоит. Я привела пример в гривнах, чтобы вы сами понимали. То есть, допустим, если у вас товар стоит 100 гривен, и он идет по распродажам то за такой товар вы получите 2,2 балла всего лишь. И если у вас есть объемная скидка, то вы и скидку получите меньше за тот же самый товар. То есть, да, допустим, я взяла пример 9%. 2,2 умножила на 18 гривен пал по выплате на 9%, то есть за товар в 100 гривен вы получите 3,56 э, гривен. Если же вы за те же 100 гривен возьмете полнобаловый товар, вы получите, понятно, что в два раза больше объемную скидку. Поэтому, когда вы в ТНГ, честно говоря, я не знаю, какой там курс, но вы у себя можете посмотреть в личном кабинете, какие там у вас товары, баллы идут. Поэтому, когда вы делаете заказ клиенту, понятно же, какой он там товар закажет, такой он товар и получит. То есть вы там не настаиваете, возьми то не по скидке, возьми по полной цене. Но когда вы берете баллы сами себе, и у вас есть уже объемная скидка, да, когда уже есть и доход за свои личные баллы, за баллы структуры, то имейте в виду то, что... Лучше, может быть, взять шампунь, который будет стоить на 10-20 рублей дороже и получить большую объемную скидку и большее количество баллов за него. То есть я беру по э, вот этим супер скидкам только те товары, без которых я вообще жить не могу, да, там которые реально я люблю именно вот этот товар. Но там допустим гель для душа или шампунь я вполне могу поменять и на э, серию эксперт, и на вот эту Ой, забыла название. Ну, в общем, которые у нас э, с охлаждающим эффектом шампуньки такие недорогие. То есть, ну, в принципе, да, есть товары, которые можно заменить не акционными и получить за это больше баллов. Поэтому тоже посчитайте, чтобы вы не тратили много денег и получали за это большее количество баллов. А теперь о больной теме новичков. 50 баллов. Как можно делать на личном потреблении? Потому что приходят, начинают, о боже, 50 баллов, да, как я их буду делать? Ну, во-первых, никто вас не заставляет, новички, делать 50 баллов сразу. Это, конечно же, по желанию. Но если есть уже 9%, то там уже понятно, что у вас намного выгоднее сделать эти 50 баллов и получить объемную скидку. А, мой пример, как делаю личный объем 50 баллов и выше. Я лично. У меня семья три человека. Я муж, маленький ребенок. И у меня двое родителей живут с нами в городе. И родители мужа живут вообще в другой области, неизвестно, ну, в общем, далеко. Ездим туда раз в несколько месяцев. Но все товары, которые я могу купить у себя в интернет-магазине, я покупаю здесь. То есть и себе, и родителям своим, и родителям мужа. То есть родителям мужа я покупаю целый такой пакетище, могу собрать за несколько каталогов товаров. И когда еду к ним в гости, просто это отвозим. Потому что это у них село, они нам дают, допустим, продуктами что-то. Да, как вы знаете, да, кто у родителей живут в селе, прекрасно знает, что там без котомок продуктов ты от них не уедешь. То есть таким образом я просто-напросто дарю эту продукцию, потому что это наши родственники, да, потому что мы друг другу помогаем. И 50 баллов, даже не, ну, не ограничишься, тут 50 баллов всегда получается в основном и побольше, потому что моются все, красятся там все, ухаживают за собой все, уборку делают все. И даже вот на чистом своем семейном потреблении мы делаем элементарно эти 50 баллов. Если взять, допустим, у кого братья и сестры со своими семьями, да, со своими родственниками, то там вообще может расползтись до огромных сумм для одной семьи может быть на, на одного на двоих на трех человек 50 баллов и не так-то и нужно, может быть раз в каталог. Но если взять собрать ваших родственников, то поверьте им будет впру, потому что честно говоря им все равно, какую марку душа использовать. А вам э, хорошо. И им тем более хорошо, потому что вы даете им скидку. То есть, конечно же, на своих близких мы не зарабатываем. И на этом вы даже не нужно ходить по людям, по каталогам. То есть вообще ничего не нужно делать. Благодаря ассортименту вы спокойно можете сделать себе 50 баллов. Поэтому 50 баллов у нас даже делают люди до 9%. И это спокойно они делают. Уже сами заметили. Теперь давайте немножечко пройдемся по рекрутированию. В летнее время знаю, что очень много соблазнов. Очень хочется поотдыхать, куда-то съездить, куда-то там чего-нибудь. А работать за компьютером не так-то уж и хочется, да? Но э -э, хочу вам сразу сказать, что у ленивого лидера не бывает удолюбивой команды. Не ждите, если вы пойдете где-то гулять отдыхать. У вас команда-то будет за вас пахать. Не будет такого. Всегда все идет на принципе дублицирования. Делаете сами, делает ваша команда. Если вы этого не делаете, то как бы вы там ни рассказывали, ваша команда этого делать не будет, вот что бы вы там им не, не придумывали. Поэтому всегда показывайте свой пример. И даже если команда не так активна, как вам бы хотелось, показывайте личный пример, и ваша команда за вами потянется. А по поводу негатива. Бывает очень часто в соцсетях, вы сами прекрасно знаете, что люди разные. Бывает, что могут и неприятности какую-то сказать, и в черный список добавить, и что угодно. Это соцсети. То есть вы понимаете, что сидит человек напротив компьютера, где-то там далеко в тапочках, сидит и в игрушке играет, там музыку слушает, фильм, может быть, какой-то смотрит, а вы тут со своим бизнесом к ним. То есть соцсети, конечно, это самый простой способ рекрутирования, но он и не самый эффективный в плане включаемости, потому что мы, грубо говоря, выдергиваем людей из их какого-то вот семейного быта и влагаем им что-то экстраординарное, да, бизнес, деньги, давай, иди к нам. Естественно, что не каждый, далеко не каждый, готов вот все бросать сейчас свою любимую игрушку да свои любимые тапочки и пледики и строить бизнес это нормально и будьте готовы к тому что могут встречаться люди негативные особенно это задевает новичков которые только только пробуют работать и вот конечно такие какие-то неприятные моменты их убивают из коли и зачем мне все это надо поэтому я хочу вам дать совет просто одевайте бронежилет и не игнорируйте такие какие-то негативные проявления. они были и будут но поверьте, на каждый негатив вам найдется всегда очень хороший позитив. Поверьте, есть люди, которые там найдутся у вас, которые включатся которые будут работать вместе с вами. Просто ищите своих людей. Не ваш человек, прошли мимо спокойно, не грубите ему, ничего ему. Даже, можете просто даже проигнорировать его какую-то колкость, не надо там лезть на рожон, доказывать, что вы хорошая. Если вдруг там человек уже видно, что неадекватный, оставьте его в покое, ничего ему не пишите, не, не провоцируйте его дальше на очередной негатив. А еще такой вам совет: когда вы рекрутируете в соцсетях или там развиваете свою страничку по личному бренду, да, там делаете какие-то посты о работе, какие-то там о продукции и так далее, не репостите новости наставников, не репостите видео наставников, потому что... <связать> вот я там, допустим, бывает, выставлю фотографию у себя на страничке с акцией новичка, и смотрю, раз репост пошел, два репост пошел. А что человек видит, когда вы делаете репост другого человека? Он видит мою ссылку. Он видит вы пиарите меня, по сути, да, или пиарите того человека, у которого вы просто делаете репост. Да просто скопируйте эту картинку, вставьте от себя лично. Потому что уже был случай, что девочка общалась с девочкой. Ну, с кандидатам, дала ссылочку на видео с моего ютуба. Девочка посмотрела это видео и зарегистрировалась у меня через сайт. Я ж, естественно, не знаю о том, что человек там с кем-то общался. Девочка попала ко мне в команду, хотя ну, общалась не совсем другой человек. И понятно, что я уже не не могу отдать, потому что там человек активировался, то есть там уже пошли у него регистрации. И девочка работала-работала, осталась без своего партнера, который, может быть, был бы ее директором, но ну, неизвестно пока еще. Да? Поэтому не делайте себе же хуже. Если вы используете какие-то видео мои или других, там, людей, которые уже достигли там директорства или больше директорства. Возьмите, скопируйте это видео, скачайте себе на YouTube на тот же. Да, пусть это у вас будет пустой YouTube даже, если вы его не развиваете. Просто скопируйте себе это видео на свой канал, залейте и давайте свою ссылку. Не давайте чужие ссылки, потому что мало ли там пройдет, действительно человек по ссылке этого там лидера какого-то и зарегистрируется не к вам, а ваша работа будет на смарку с этим будьте аккуратны, всегда следите. А и если вдруг вы видите, что у вас что-то там не получается, не идет рекрутирование, не молчите, я вас прошу, не сидите и ну, не надо, о, это у меня не получается, все, ничего не буду делать. Если что-то не получается, обращайтесь к наставнику за помощью. Значит, где-то какая-то ошибка идет. Если вы сами ее не найдете, поверьте, наставник может найти. Если и наставник не может найти, то обращайтесь там куда-то выше, да, куда угодно, можете стучать. Обязательно найдется способ вам помочь настроить рекрутирование, поэтому никогда не молчите, будьте всегда на связи. Что, Матюшка? Еще тебе хочется? Поэтому так, что у нас дальше про регистрацию по совместному построению. Вы уже подросли, да, вы уже сами стали лидерами, у вас своя команда, поэтому обращайте внимание на то, как ведутся ветки. Вы там уже хозяева, грубо говоря, в этих ветках по совместному построению. Поэтому учите своих новичков регистрировать ветку правильно с первого раза. Очень часто случаются моменты, что там человек под предпоследнего зарегистрировал, или вообще под себя пошел регистрировать первого новичка. То есть приходится эти ситуации потом разруливать, это отнимает ваше время, ваши силы, поэтому старайтесь сразу же донести человека после регистрации, что если у тебя будет первая регистрация, сразу же пиши мне. То есть не регистрируй сам, а пиши мне или пиши в чат, тебе помогут, как ее зарегистрировать правильно. Рассказывайте ему о том, что мы строим структуру веточками, что мы не всех под себя гребем. А поэтому это очень важно, да, и... Э, первую регистрацию обязательно проведите совместно с новичком. Расскажите ему, как заполнять табличку, чтобы он не путался. Потому что для вас это может быть все там естественно и понятно, но новичок эту таблицу видит первый раз. Расскажите, как ей пользоваться. Дайте видео. Есть на моем сайте командном видео, как пользоваться этой табличкой. Что касается спонсорских веток, помните, что это не просто там какой-то кусок веточки, который вам там наставник строит, это и ваша будущая структура, директорская структура, и она вам не чужая, она в первую очередь ваша, вы с нее будете получать доход, и доход вы будете получать на гораздо больше, чем те крохи, которые получит ваш наставник, потому что наставник строит ветку вам, понимаете? На, мальчишка. Нет. Нет? Поэтому не ленитесь туда регистрировать лидеров. Чем больше лидеров вы туда нарегистрируете, тем быстрее вы эту ветку оставите в покое, там лидеры будут развиваться самостоятельно, уже регистрировать своих лидеров. Конечно, не до фанатизма, вы должны по максимуму стараться выровнять свои веточки. Нет. Но и забивать тоже на ветку не нужно. Помните, что там должен быть у вас вырастить директор. А теперь немножечко так с вами пройдемся, что нужно было сделать в этот каталог. Он у нас буквально второй день запустился. Что хочу сказать, что потому что, как я уже говорила, не первый, не самый простой каталог у нас впереди, даже не самые простые два каталога у нас впереди, лето не простой вообще период, но тем не менее нужно расти, чтобы в осенью будет вообще взрыв, я вам это обещаю, поработать летом хорошо, осенью будет столько новых званий, будет столько новых лидеров у вас, что это вы сами просто будете в приятном шоке. Поэтому рекрутинг это все сейчас. И даже если сейчас команда полусонная, может быть, да, потому что, как я уже говорила, если новичок приходит летом, ему тяжелее включиться, потому что много соблазнов вокруг, хочется отдыхать, работать не очень хочется. Поэтому даже если команда не рекрутирует, рекрутируйте сами. 20 регистраций в каталог, каждый четвертый из заказов, ваша норма, стремитесь к ней максимум. Или даже к перемаксимуму делайте. Тоже не забывайте про включение. Рекрутинг это еще не все. У вас есть три каталога, чтобы человека запустить, иначе он уйдет никуда. Вся ваша проделанная работа будет никому не нужна, по сути. Обязательно напоминайте об акциях. Особенно очень многие забывают о стартовой программе. Оформил человек первый заказ. Молодец. Да? Новичок молодец, все поздравили, и на об этом про новичка забыли. Была ситуация в прошлый каталог, когда закрывался, были неоплаченные баллы. И для того, чтобы мне закрыть уровень, я начала обзванивать людей, просматривая, да, какая у них акция идет или не идет. Я позвонила девушке, которая оформила первый заказ в прошлом каталоге. В этом каталоге тоже оформила... Нет, это был второй заказ ее в прошлом каталоге. Она в этом каталоге имела право получить первый шаг, второй шаг стартовой программы. Да, набор для рук, шампунь, маску и так далее. Она об этом вообще не знала. Она эти товар, подарки не нашла в личном комитете. Она не увидела, не добавила их. И э, у нее заказ был в неоплаченных. Если бы я ей не позвонила, не сказала, что у тебя висит еще заказ, да оплати его, пройдешь дальше по стартовой программе, получишь все подарки, девочка бы слетела со стартовой программы. Если бы она узнала об этих подарках, э, поверьте, наставнику она бы высказала, я думаю, что она могла получить такие подарки и не, и не, и не знала об этом. Поэтому будьте внимательны. Всегда записывайте тех людей, которые у вас в каталоге оформил первый заказ. И на следующий каталог обязательно им сбросьте картиночки, сбросьте всю информацию о стартовой программе. Это ваши же баллы тоже. И это подарки, которые, от которых ну, далеко не каждый человек откажется. Пусть это 570 гривен или 1900 рублей, но это не такая уж большая сумма за такие шикарные подарки. Поэтому с этим разобрались. Да? Про возвращение в бизнес. Пока у меня почему-то не стоит отчет по желтеньким. Но появятся в ближайшие дни. Тоже будет очень много людей, которые у нас делали заказ, но потом заснули. Обязательно пройдитесь и напомните о том, что у них будет возможность получить в подарок тушь. Картиночки тоже я всем посбрасываю. Шаблончики ближе к вечеру я сделаю вам в чат вышлю. Просто начинайте или звать. Лучше, лучше конечно, всегда сейчас значит, пробуйте звонить, учитесь, говорить, голосом передавать. Но соцсети в принципе тоже можно. Можно использовать соцсети, особенно если группа уже большая, то тогда пробуйте соцсети. Также пройдет рассылка моя по всем красненьким, желтеньким по новичкам, по всем, с информацией об их акции, от терминации. То есть тут я вас поддерживаю. Но обязательно лично тоже проходите, потому что далеко не каждое письмо эти читает, не всем доходит, поэтому будьте внимательны. Вот делите внимание терминирующимся. Если вы сейчас сохраните человечка, вполне возможно, что к осенью он начнет работать. Тем более к осенью у вас еще два каталога вы сможете ему настроить структуру, человек быстрее включится. И обязательно тех, кто у вас уже достиг какого-то уровня, неважно, он первый, второй, третий вариант, обязательно его оповестите о том, что он закрыл уровень от компании. Вполне бывают ситуации, когда люди интересуются, что это вообще за уровень, да, что он может с этого получить и включаются в работу. И, конечно же, активно включайте в работу новичков. Не ждите, пока он сам вам позвонит, звоните сами, не ждите, пока он сам будет там ковыряться делать. Даете обучение, контролируете, как он его проходит, зовите его на вебинары, на планерки. Как видите, у нас на планерке основные лидеры новичков, практически вот одна э, девочка, да, у нас новичок, а группа огромная. Поэтому за уши новичков, чтобы они лучше включались в работу. Тащите на, на планерки и на вебинары. Текстом вы никогда не расскажете то, как передается голосом. А, теперь вот такой вам наглядный мотиватор. Да. Если же вы чуть-чуть не доделываете, да, все, целый год, ну буквально капелюшечку, то результат будет практически нулевой. Если же вы всего лишь чуть-чуть переделаете то результат произойдет все ваши ожидания. Это статистика, да, это математика, и а так оно и есть. Доходите до точки кипения, потому что если чуть-чуть не доделывать, не докипать, не домотивироваться, не дорабатывать, результата не будет. Всегда немножечко повышайте себе планку. Я уже тоже, девочки иногда могут ругаться. Вот я только закрыла там, 3%, как это мне, ты говоришь, следующий каталог целых 6 брать, или там, о боже, я только закрыла 6%, а ты мне говоришь, на следующий каталог брать уже 9, там, такой большой отрыв, я не буду так много работать, да, я хочу там помедленнее. Не снижайте себе планку, никогда этого не делайте, вы даже не знаете, на, сколько, на что вы способны. Я всегда завышала себе планку, я всегда хотела достичь своих уровней быстрее. Не всегда это получалось, но я постаралась работать по максимуму. И действительно, когда ты завышаешь планку, результат работы будет намного лучше, чем вы, вы начнете расслабляться, что то мне с 6 до 9 целых 400 баллов, у не 400, да, 400 баллов, да, я их не за один, а за два каталога буду делать, не растягивайте. Да, Каролина, я помню тебя, как ты мне говорила, что ой, такой отрыв, зачем ты мне это говоришь, да. зачем так быстро надо уровень делать, потому что нужно делать вот уровень, это ваши деньги, время это деньги ваши же, чем быстрее вы дойдете до 15%, тем быстрее получите денежки на карточку, чем быстрее дойдете до уровня директора, тем быстрее вы будете ездить там куда-нибудь, до уровня драгоценных в лидерство, понимаете, время оно не вернется, и ваши вот эти вот, немножечко не, да, растягивание роста на несколько каталогов делать вам только хуже. Поэтому всегда стремитесь к лучшему. Ну, у меня все. Я желаю вам хорошего каталога, активного, успешного, чтобы вы шли хорошие к вам лидеры. А те, кто сейчас не активный, с уровня 15% открываете ЧП, делаете карточку в банке, подписываете договор с компанией и получаете денежку. Так что давайте, у нас каталог только стартовал, сейчас по максимуму мы очень набираем обороты, чтобы зайти на 12 каталог еще с новыми уровнями, а осенью ждите, ждите, вообще просто звездопад будет. Вопросиков нет, я думаю. Хорошо, тогда выключаюсь.